Ну вот, ребята, в перерывах между укладкой плиток я закончил своей подставочкой. Покрываю лаком, протопил специально котел, здесь батарея теплая, чтобы было тепло. Вот так вот получилась подставка. Так что не отдыхаю, а в перерывах работаю тоже. Вот такая подставочка получилась под цветочки. Места, правда, мало здесь, конечно, мне снимать вам ее, но вот такая подставка. Ну, если кому нравится, можете подписаться, пальчик вверх поставить. Всем добра, всем хорошего дня. До свидания.